Здравствуйте! Представляем вашему вниманию автоматические камины FlumenFire, топливом для которых служат пеллеты, или как еще их называют, топливные гранулы. Камины служат для обогрева жилых, офисных, а также производственных помещений. Камины работают полностью в автоматическом режиме. От вас требуется только лишь установить желаемую температуру, все остальное FlumenFire сделает за вас. Все управление камином осуществляется с помощью панели управления или дистанционно. Обслуживание камина сводится к пополнению бункера, а также очисткой зольника. Хотелось бы особо отметить, что только лишь в устройствах FlumenFire используется запатентованная механическая очистка помимо пневматической, что позволяет камину работать долгое время с минимальным участием человека. Итак, модель Carala 6,5 кВт. Данное устройство позволит обогреть помещение площадью до 80 квадратных метров. Бункер вместительностью 20 кг, что позволит работать камину более 40 часов. На данной модели установлена защитная решетка. Эта опция является дополнительной. Имеется возможность устанавливать защитные решетки на все модели. На выбор предоставляется в черном, белом, а также красном цвете. Имеет таймер включения. Камины производятся в Италии с использованием немецких комплектующих.